Синочка. Ось держи, возьмеш з собою в парк. Ти що опять нажарила котлет з чесноком і положила в коробку з конфет? Які котлети? Ти що думаєш, тебе мама обще? Це тюфті. Твої любимі. Я що тюлочок ті в тільками буду угащать. Яких Це як проголодаєшся. Я такий голодний, що. Шо... Лучше бы ты мне не дала коробку тюлочек. Ладно. Фу. Привет. А можно с тобой не только познакомиться? Меня звать Виталик, а тебя как? Mm, Лариса? Там Лена, может? Марина? Люда? Mm. Света. Светочка. Oh, Хоть есть тефтельки? Мама кажется, что телочки, как тефтели. Ну, есть аппетитные, есть такие, в которых мало мяса, а есть третьего размера. А мне не нравятся все телочки. Виталик, а тебя кроме телочек еще кто-нибудь интересует? Конечно. А если ты имеешь в из млекопитающих, то э, например. Я знаю, что они умные и добрые. А ты когда-нибудь видел дельфина? понятный дело. Последний раз сегодня утром. У меня дельфин на плавках нарисован. Хочешь, я тебе покажу? Я имею в виду настоящего дельфина. А! -а, -а. Нет. Вот я, например, работаю в дельфинаре. Да ладно. А что ты там делаешь? Убираешь за ними эти Нет, я выступаю в театре морских животных «Акватория». Слышал? Нет. Будешь в ялте, приходи, будет очень интересно. Э -э, в ялте? Так по Света, я ради тебя и в ялту приеду. Капец. Вот когда я кажу тёлочкам приходи, будет интересно, никто не приходит. Ты в Так, ну, срискай шпруты, дай дорогу молодым и сексуальным. Честно, да, успокойтесь. Здрасте. Ваш билет. Пожалуйста. Молодой человек, это билет на трамвай. Я знаю, вы внимательнее подивитесь, он счастливый. Нет, с таким билетом не пущу. Значит, несчастливый. Значит. Ну, пустить, мне надо, до светы. О, Виталик, привет. Светочка. А я приехал до тебя. Ну и дельфинов подавиться за одну. Михалыч, пропусти это со мной. Класс. Ясно? <свеч> Света! дельхвины, русалка, сюжет этой песни воды самая грустная пара. Пою, блядь, друг друга, а як размножаться за пара, за пара, за пара всю песню испортила. Пошлячка. Фу на тебя. Ого, все они прыгают. Вы шо, в воду кипятильник засунули? Виталик, ты чего? Нет, конечно. Дельфины, кстати, самые умные животные. У них мозг размером, как у человека. Да ладно. Вы еще мой мозг не мирил. Сейчас будем проверить, кто умнее. Яка висота говірли? Хто знає? Ха -ха! 2061 тисячі метр, ясно? Так що хто із нас кормите? От відро з рибою. Якщо хочеш, можеш сам угостити. <как> да ладно, Подожди, ну у вас і кормить, повезло вам. Мені мама раз в місяць рибу жарить. І тут сіло. <как> И вы мне палец откусил. Да, шутка, шутка. Я уже без пальца прису. Да, шутка, шутка. Есть у меня палец. То у меня на ноге не мое пальца. Да, шутка, шутка. То у дяди Толи не мое Он на пилораме работал! Да. Я понимаю, что ты шутишь. Дельфины, кстати, очень добрые животные. Ты, если хочешь, можешь с ними поплавать. А с тобой можно Ты сначала с дельфинами поплавай. О, привет! Меня зовут Виталик, это Белла. У -у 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 -у, класс, молодец. Слухай, а ты и знаешь, да? А в тебе знаешь, что то было? Давайте до вечером созвонимся, пойдем на дискотеку, вместе снимем телочек. Только же, ты давай одень какие-то нормальные шортики, а то тебя голым не пустят. Ладно, пока. ты а что, морской котик? Привет, спецназовец! А что ты без билета? На секретном задании тишу? Нет, это морской лев. А, ну я тогда хотя бы купальник делать, чтобы было понятно, да мальчика, да де девочка. Живу на кожуляку, да все кто-то прыгнет на ноту. на. Ну ти прям як цей, діль Хороша я, добра я, умна я. Ну, нічого не понятно, коли без вставної челісті. Ти що її, потирала? Б'яла! Б'яла! Та й тако, як бракала, бракала, Та мовчи вже, груз! Та ні, що то я передумав у купатися. акула. Спасибо, нет? Не бойся, это не акула, это дельфин. Да? Когда я буду рассказывать ей, что у меня нема ноги, то мне будет все равно, кто ее откусил, акула или дельфин. Привет! А можно с тобой познакомиться? Как тебя звать? Лёлик? Болик? Флиппер? только что меня по пузу погладил. Если б трохи ниже, то могло б случиться непоправимое. Слушай, ты такой гладкий, ты что же летом бреешься? Чи ци тюлочка? Да, это девочка. А меня зовут Виталика Тебек. Эльза, Кармен. Я зовут Лиза. Слухай, Лиза, скажи, как ты делаешь, когда тебе хорошо? Прям как я. Виталик, а ты не хочешь перекусить? В смысле, сырой рыба? Нет, я имею в виду в кафе пойти. Ну ладно. Надеюсь, у вас там не только сырая рыба. ты знаешь, дельфины живут стаями, где все родственники и помогают друг другу. Да ладно. Это получается, как армяне. <свят> а было бы прикольно, чтобы на рынке мандаринами дельфины торговали. <свят> а еще они используют функцию эхолокации для поиска пищи. Класс! Вот такую штуку для поиска тюлочек. Ладно, Виталик, мне пора идти на выступление. На выступление? Слухай, а можно и я поучаствую? Ой, и у нас есть одна мечта. Чтобы я плыла на белой красивой яхте посреди океана. А сзади меня стадо дельфинов. Да у тебя зараз то же самое. В смысле? Ну ты, когда с рынка идешь, как сухогруз. За тобою тоже ту стаду субак бежит. Мечты сбываются, девочка моя. Uh, привет! Меня зовут Виталий. А тебе конфета. Так, не надо делать изменения любимчик. Я работал наравне с ними, так что давай мини-рыбу. <свистит> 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 Виталик, а сейчас сделаем тебе фото на память с дельфином. <свистит> Фотку в ВКонтакте не выкладывай, потому что я вас знаю. Тут через запреты уже подписали фотографию. Это и сегодня с Виталькой. Спасибо, мы вас любим. Да. Ой, ну наш ⁇ Так. А... Не понял, света, что это за приколы. А это мой муж. Мы же выступаем вместе. Отлично. Два часа с рыбами, куту под хвост. <свист> <свист> а слышала, вчера панду кость сбила. <свист> Ужас. И что с ней? А то все в порядке. Ее дельфины спасли. А это хорошо. На, держи, їж. Послідня тівтілька осталась. моя любима. Ліза, нам треба з тобою серйозно поговорити. <рив> Ти мені сильно понравилась, но нам треба розтатися. Та я розумію, що ви дельфіни займаєте сексом раді удовольства. Ну, повір, я теж це діло, не просто так. Слухай, давай без истерик. Діло даже не в тебе. Просто в мене є Наташа. Mm -hmm. um. Ну а де ми з тобою жити будемо? Що, в ванну чи що? Я не хочу, щоб Наташа якось неожиданно прийшла домой і застала мене в ванну В общем, я предлагаю остатися друзями. Іде. Не Лиза, ты под Лиза. Ну, а в дельфинарии клёво. Если б было море пива, я б вообще там не купался. А если б было море телок, я б навечно там остался.